Доброго здоровьячка, хунту и хунтуберы. Мы из Украины. Вот тот кусок русского мира, что наши хлопцы держат вверх ногами на заставке кролику, больше никого никуда не поведет. Доводился. Теперь он в музее у деда. Все, кто на нем расписался и кто за ним шел, стали хорошими русскими. И в этой связи мне вспоминается выступление одного весьма неплохого, как мне раньше казалось, украинского журналиста, который высказал мысль о том, что украинские воины служат не президенту Путину, как россиянские, а просто украинскому президенту служат. Он настаивал на мысли, что они служат не фамилии, а посаде. Вот русские, мол, служат лично Путину, а наши... Поскольку меня сия формулировка аж передернула, должен заметить всем желающим так считать. Украинские воины служат не президенту, а народу Украины. Президент, если кто забыл, тоже должен служить народу Украины. Другое дело, что мы уже вон сколько времени вообще не можем понять, кому же он служит. Но сейчас я не про это. А войсками президент руководит. Войско президенту подчиняется, но не служит. Мне кажется, это важно понимать. Да и давно уже можно было усвоить, но вижу, что нет. Потому и ойкнул. Простите, если кого обидел, как вам показалось, нечаянно. Я специально это сделал. Не стоит меня недооценивать. Несколько строк по важным новостям, и про все отчитаюсь и все покажу. Про Шуфрича. Сначала они его сами поставили и берегли, а теперь сами сняли и ругают. Выставили на посмешище и ржут, как и обещали. Каких еще вам реформ не хватает? Бубочка стара и псо, народу нрави псо. У всех своя ситуация на районе. Кому-то не хватает электоральных голосов для восхождения на еще большие высоты материального достатку, а кому-то донатов на теплак не собрать. В любой непонятной ситуации доставай Шуфрича, короче. Старое правило снова сработало. Массы народные рукоплещут. Давайте я вам еще быстро отчитаюсь о полученных и потраченных донатах, а потом продолжу рассказывать, чем мы дышим нынче, кроме этого. Я отправил деду 40 тысяч гривен. Именно столько пришло донатов через ВФП и на банку МОНа. Вообще, в целом, за месяц с момента открытия ВФП нам с вами удалось собрать и потратить больше 600 тысяч гривен. Куплено и уже работают на нуле 3 антидроновых ружья «Мавки». Уехала показывать хороших русских нашим хлопцам. 4 теплака, каждый по 70 тысяч на секундочку. 4 комплекта шин, это 16 колес, если кто, как и я, не умеет быстро множить в уме, уже отбивают бездорожье по всем доступным линиям. 100 пар термухи для бойцов закуплено и 50 пар уже получено и отправлено. Отправлена посылочка с термухой от Александра Привалка. 2 ударных дрона, 40 тысяч каждый, колесят, пропеллерят, да, небом Украины. «Фиат», которого я показывал в прошлом ролике, стоил нам 55 тысяч гривен ваших донатов на перемогу, и он их отрабатывает по полной. Заказано 8 дуек, 4 на Пески и 4 по остальным. На 1 жовтня, на праздник, готовится угощение для хлопцев. Отчитаюсь о нем уже позже, конечно, пока только составляется меню. Это не все. Сейчас уже туда-сюда и будет холодно в блиндажах на нуле. Как показал предыдущий опыт, буржуйки сейчас не очень эффективны, потому что их прекрасно видят дроны и ночью, и днем. Поэтому мы решили для бойцов закупить дизельные обогреватели в количестве 38 штук. Пока. Для закупки нужна сумма 270 тысяч гривен. Перед буржуйкой у этих генераторов несколько преимуществ. Отсутствует возможность отравления угарным газом. Не надо заниматься любовью с рубкой дров. На некоторых позициях в 500 метрах от скрепно-челюстных сам звук может стать фатальным. Их гораздо меньше, чем раскаленные буржуйки, видно в тепловизионные камеры вражеских дронов. Стоимость единицы — 7111 гривен. Это в комплекте с преобразователем с 220 12 вольт, ведь сконструированы печки для питания от аккумулятора, а на самом деле будут питаться от генераторов. Так что наши цели неизменны, а ваши донаты бесценные. Хлопцы благодарят за вкусняшки и полезняшки бесконечно, причем благодарят так, будто это лично им мы передаем от вас шоколадки. Я никогда к этому не привыкну, так же, как не привыкну никогда к донатам с комментариями на ЗСУ, присланные от ЗСУ. Ну, дико мне это видеть. Донатов от Кабмина на ЗСУ не вижу, от Банковой не вижу, а от ЗСУ на ЗСУ постоянно. В ночь на 14 сентября в районе Евпатории произошло невероятное событие с намеком на «можем повторить». И повторим.
Украинские беспилотники и ракеты «Нептун» решили разыграть своих российских соседей, а именно перевести в разряд исторических памяток огромный и неприступный комплекс С-400 «Триумф». Да-да, именно тот, который стоит 1 миллиард 200 миллионов долларов. А началось все с того, что украинские беспилотники решили поиграть в слепую котятку и обезоружить комплекс. Для этого им пришлось нанести удар по его радарам и антеннам. Российские великаны остались без глаз. Их наблюдательные способности были полностью отключены, но веселье не закончилось, потому что 2 ракеты «Нептун» решили присоединиться к игре и отправились в путешествие по воздуху. Их целью стали пусковые установки С-400. «Нептуны» усмехнулись и точными попаданиями превратили непробиваемые установки в груду металлолома оценочной стоимостью пара сотен центов за кило. Служба безопасности Украины обещает продолжать свои сюрпризы для российских военных в Крыму. Может быть, следующим разом они устроят уже карнавал или организуют праздничный парад на набережной Ялты с воздушными шариками на танках. Украина и Польша тем временем вступили в новый торговый баттл, который напоминает детские игры «Вы сильно запретили, мы сильно обиделись». Все началось с того, что польское правительство решило продлить запрет на импорт зерна из Украины, несмотря на противоположное решение Европейской комиссии. Ну что ж, тогда и Украина решила тоже покататься на этой горке и заявила о запрете на импорт овощей и фруктов из Польши. Баттл продолжается. К черту здравый смысл, хотели же поржать у пирот. Еврокомиссия попыталась примирить стороны и отменила временное ограничение на украинские аграрные товары. Но Польша, Венгрия и Словакия решили пройти по своему пути. «Не, нам не нужны ваши правила», — сказали они и продлили свои запреты. Украина, не сидя на месте, собирается жаловаться. Что ж, давайте посмотрим, какая страна получит больше очков в этой игре. Будет смешно, уверяли они. Польша, не останавливаясь на достигнутом, добавила к запрету на зерно еще муку и корма. Венгрия же, как настоящий игрок, решила запретить более 2 десятков продуктов, включая мясо. Видимо, они решили, что импорт из Украины не является их чашкой чая, и решили разнообразить игру новыми правилами. Но давайте посмотрим на это с улыбкой и немного с юмором. Давайте посмотрим, как эта история разовьется. Может быть, они найдут компромисс и прекратят играться? Или же они продолжат эту игру до бесконечности? В любом случае, давайте не забывать, что это всего лишь игра взрослых дядек, у которых с обоих сторон на носу выборы. И давайте надеяться, что в конечном итоге они найдут способ самоудовлетвориться как-то иначе, не вызывая проблем у народов, которыми обе стороны руководят. Хотя лично я в это верю мало. Как выяснилось, на прошлой неделе у нас в Кабмине сыграли целую драму в стиле 29-го сезона сериала «Слуга всех народов». Кабмин решил порядком поржать и уволил всех заместителей министра обороны, кроме одного. Как будто они там играли в игру «Кто останется на своем месте», но никто не предупредил остальных участников о старте игры. Теперь представьте себе, как все это происходило. Замминистры сидят за своими столами, пьют кофе, обсуждают последние новости, а тут внезапно к ним заходит кто-то из Кабмина и говорит: «Эй, вы и вы. У вас есть 5 минут, чтобы собрать вещи, потому что мы решили провести смену членов в министерстве, и вы не попали в новый состав команды». Я могу только представить выражение их лиц в этот момент. Вот все эти серьезные дядьки, еще 5 минут назад, важно отвечающие на звонки и ворочавшие миллиардами наших с вами гривен, вдруг стали такими уволенными. Но самое интересное в этой истории — это генерал Александр Павлюк, который, оказывается, остался на своем посту. Возможно, у него был особый шарм. Или он сказал что-то вроде: «Не увольняйте меня, я хороший, я вам не только пользу принесу, но и вкусную международную материальную помощь». Ну, кто знает, что там на самом деле происходило за закрытыми дверями. Мы можем только пожелать удачи новой команде и надеяться, что они смогут справиться с вызовами, и их точно так же обидно уволят в конце сезона. У нас же съемки сериалов не прекращаются за народные деньги, ведь именно за это проголосовали избиратели. Даешь телемарафонное шоу «Уволь меня, если сможешь». Судя по новостям со всего мира, в комедийные сериалы умеют играться не только наши сталигорошные. Свежие новости везде превращаются в комедийное шоу. Оказывается, Индия решила подшутить над всеми и поменять свое название на Бхарат. Ну, конечно, в самый разгар бесед о погоде и политике они решили переименоваться. Почему? Тут есть несколько теорий. Одна из них говорит о том, что это способ вызвать Китай на дуэль за звание Второго мирового полюса, ведь в Китае население сокращается, а в Индии растет.
индусы в основе своей говорят на английском, причем на своеобразном английском. Так вот, они выговаривают это новое название легко. Мы Бхарат. Вдруг все заметили, что индийское сообщество контролирует всю высокую технологию и IT-индустрию в мире. Если они не разработчики микросхем, то точно занимаются разработкой программного обеспечения, и это от менеджеров до вице-президентов. Вот такая вот глобальная шутка выросла. А еще интересный момент. На последнем собрании G20 был подписан договор о строительстве железной дороги из Индии в Европу через Саудовскую Аравию. Это как раз еще один вызов для Китая и его инициативы «Один пояс, один путь». Индия просто решила взять и построить свою собственную железную дорогу, чтобы показать, кто здесь главный. И вот еще одна забавная параллель. Индия имеет гордость за свои собственные разработки вооружений, космических систем и научных достижений, например. Они имеют собственную научную школу, научную иерархию и систему образования, которые позволяют им выращивать суперкадры, свои. Это плоды их собственного труда, а не просто заимствования, как у Китая. Их сложное общество приводит к сложным результатам. Вот такая вот индийская математика в стиле Бхарат. И не забудем про автомобильную индустрию. Индийцы довольно самодостаточны в этом плане, и у них есть свои разработки. Но забавно, что на их внутреннем рынке присутствует японская автомобильная промышленность, и иногда они представляют свои новинки в Индии раньше, чем в других странах. Наверное, Индия и Япония объединились в борьбе против Китая. Вот это я называю геополитическими ходами. Так что давайте пожелаем Индии удачи в ее новых приключениях в мире Бхарат. И, может быть, и другие страны последуют примеру Индии и начнут играть в эту забавную геополитическую игру. В конце концов, переименование с целью захватить мир — это же весело. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо згодні. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Ставайте донаторами Пенса, тож це і буде ваш внесок в перемогу України.